Скажите, пожалуйста, что бы вы хотели пожелать тем, кто еще учится? Хорошо закончить учебу, самое главное сдать ГИА. Да, и ЕГЭ. А, ну да, и ЕГЭ. Вот. Удачи. Счастья. Здоровья. Хорошие. Свою любовь. Стараться. Нет, я не хочу. Учить все уроки, предметы, домашние задания делать. Слушаться учителей, прислушиваться к их советам. Внимательно слушать учителей. Я не знаю, что сказать. Он бухой, не надо. Не прогуливать уроки там. Делать уроки. Слушаться учителей. Он врет. Не курить, не пить. Да, да. Не курить, не пить, там списывать надо. Как он? Учителей уважать, директора пинать. Все. Теперь все слышали, кто что делает. Каждый день учиться. Надо уметь списывать. Надо списывать уметь, ну. Особенно Нагия. Физику с химией. После девятого уходить. Учил, прикус, один отпуск. Учиться, слушать учителя. А потом вы на телевизоре. Ну, этот, внимательно сидеть на уроках, не отвлекаться, чтобы потом нормально писать экзамены. Наш курить. Штаб стремится. Вставать наш штаб, лучше не появляться. На учет не вставать. Школы. Не вступать в конфликт с учителями. Ну, там не кричать на учителей, все такое. Слушаться. И гулять, ноги идти. Сегодня. Скажите, и не дадите школу. А то если поймают, будет плохо. Так, чтобы хорошо закончить школу. Ну, нужно пятерок наполучать под конец. Там задобрить учителей, там цветочком им надарить. Пообещать, что сделаешь все домашние задания. Вот. Но можно этого не делать. Просто конфеты подарить. Все будет нормально. Учитесь! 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 Да, учиться. Мы желаем. Счастья. Кому желать надо? Не пить. Учиться это главное, не прогуливать уроки. И делать домашние задания. Слушать внимательно учительниц на уроки. И тогда все будет записывать. Хорошо. Записывать. ЕГЭ сдадите хорошо. Нет, нет, записывать надо. Записывать. Ручки внимательно все. И, например, скажите еще, чего не нужно делать в школе? Прогуливать. Курить. Употреблять наркотики. Курить не надо в школе. Употребляют разные химические вещи. Он знает. Грубить не надо учителям. Нельзя быть ребятом. В школе нельзя. И пейте.